В ноябре 2024 года полиция постучала в дверь 92-летнего пенсионера. Он построил свою жизнь, состарился, пережил тех, кто расследовал его преступления, и был уверен, что никто и никогда не узнает правду. Но одна улика ждала его почти 60 лет. Это история Луизы Дан, женщины, чье убийство считалось одним из самых впечатляющих примеров раскрытия холодного дела последних лет. Это также один из самых больших разрывов между преступлением и наказанием в истории криминалистики. Луиза Дан родилась в 1892 году. За свою жизнь она успела дважды стать матерью, бабушкой и вдовой, потерявшей 2 мужей. У нее был период алкогольной зависимости, что привело к разрыву между ней и дочерьми. Но она всегда стремилась поддерживать хорошие отношения со своей внучкой. И вот 1967 год. Бристоль, Англия. Луизе Дан 75 лет. Она живет одна в своем доме на Британия-Роуд. Часто наблюдает за округой, стоя на пороге. При этом она была очень осторожной. По словам соседей, она никогда не открывала окна. Поэтому, когда одним утром они не увидели Луизу, а ее створчатое окно было открыто, то поняли, что что-то не так. Один из друзей заглянул в комнату и увидел ее тело на полу. Экспертиза показала, что перед убийством преступник совершил сексуальное насилие над жертвой. Новость потрясла местных жителей, особенно потому, что жертвой стала пожилая женщина, жившая одна. Страх быстро распространился по району. В этом деле уж точно нельзя сказать, что полиция вела расследование спустя рукава. Началось одно из крупнейших расследований того времени. У следствия имелся частичный отпечаток ладони, оставленный убийцей на окне дома Луизы. И еще была одежда жертвы со следами преступника. В Бристоле и его окрестностях было взято более 19 тысяч отпечатков ладоней у мужчин и подростков. Также было проведено более 8 тысяч обходов домов и взято несколько тысяч заявлений. И все же, несмотря на это, результата не было. Проблема была в том, что в 60-х технологии для эффективного поиска совпадений просто не существовало. Следы были, убийца был, но связать одно с другим полиция не могла. Проходили годы, потом десятилетия, следователи сменяли друг друга. Дело Луизы Дан стало еще одной коробкой в архиве. Однако в 2023 году специалисты по холодным делам решили заново открыть материалы расследования. Они начали пересматривать все буквально с нуля. Старые фотографии, отчеты, протоколы и, конечно же, вещественные доказательства. За прошедшие десятилетия изменилось главное – наука. То, что было бесполезным в 60-х, теперь могло содержать ответы. Именно тогда внимание экспертов привлекла одежда Луизы Дан. На ее юбке сохранились биологические следы преступника. Современные методы ДНК-анализа позволили выделить полноценный генетический профиль. Результаты сравнили с национальной базой данных, и это помогло следователям выйти на Райланда Хедли. Когда детективы начали изучать его прошлое, история стала еще мрачнее.
Оказалось, что в конце 70-х годов он уже был осужден за нападение и надругательство над 2 другими пожилыми женщинами. Другими словами, речь шла не о случайном подозреваемом. Словно прошлое все это время лежало на поверхности, но никто не мог его увидеть. Однако ДНК была не единственным доказательством. Следователи решили проверить еще одну улику, которая все это время лежала в архиве. Тот самый частичный отпечаток ладони, найденный на окне дома Луизы в день убийства. И он тоже указал на Хедли. Теперь у полиции было уже 2 независимые улики. И осенью 2024 года Райланд Хедли был арестован. Когда Луизу убили, ему было 34 года, а на момент ареста исполнилось уже 92. На опубликованных кадрах ареста он выглядит удивительно спокойным, без попыток сопротивления, без эмоциональных всплесков. Человек, который почти 6 десятилетий прожил на свободе, молча слушал обвинения в убийстве, совершенном еще в прошлом веке. На допросе Хедли также был абсолютно безэмоциональным и на все вопросы следователей отвечал только без комментариев. Но признание было уже не так важно. Улики сделали всю работу сами. Летом 2025 года суд признал Райланда Хедли виновным по всем пунктам. Наказание – пожизненное заключение с минимальным сроком в 20 лет. После оглашения приговора судья произнес слова, которые стали символическим финалом этой истории. «Вас никогда не освободят. Вы умрете в тюрьме». Спустя 58 лет после преступления, спустя почти целую человеческую жизнь. У меня эта история вызывает противоречивые чувства. Она показывает, насколько сильно изменилась криминалистика и как быстро развивается наука. То, что раньше казалось идеальным преступлением, сегодня может оказаться лишь отложенным приговором. Иногда справедливость приходит слишком поздно, но иногда она все-таки приходит. Внучка Луизы Дан дала очень эмоциональное интервью, в котором сказала: «Я смирилась с тем, что некоторые убийства просто так и не раскрываются, и некоторым людям просто приходится жить с этой пустотой и печалью». А если и у вас есть история, которую невозможно забыть, то можете отправить ее мне телеграммой или написать на почту. Меня зовут Элара. До встречи в новой записи архива Эхо.